Ребята, знакомьтесь, это наш маленький зеленый трактор. Он нашел много хлопьев и решил позвать на помощь. По пути он встретил трактора Гошу. Трактор Гоша поедет за синим трактором с ковшом, а маленький зеленый трактор за прицепом. Синий трактор, помоги нам, пожалуйста. Нужна твоя помощь. Я еду за тобой, трактор Гоша. А маленький зеленый трактор приехал к ребятам. Ребята, нужна ваша помощь. Нужен прицеп. Собрать хлопья. Поехали! О нет! Прицеп сломался. У него отвалилось колесо. Нужно его починить. Я съезжу за подъемным краном. Без него нам не справиться. Подъемный кран, нужна твоя помощь. Поехали! Но сначала мне необходимо прикрепить подъемный механизм. Устанавливаем. Ставим болт. И прикручиваем. Все готово, я могу ехать. Ребята, подъемный кран уже едет. Здравствуйте, ребята! Закрепляем крюком, поднимаем. Устанавливаем колесо, гайку и прикручиваем. Вот и все! Прицеп готов! Осталось только отцепить крюк. Спасибо тебе, подъемный кран! Ты очень нас выручил! Обращайтесь! Закрепляем прицеп. Поехали! Синий трактор и его брат прибыли на место. Сначала я все соберу в кучу. Готово. А вот и наш маленький зеленый трактор приехал. Мы привезли прицеп. Давайте загружать. У трактора очень хорошо получается. У него большой ковш. Вот и все, мы все загрузили, можно ехать.
Дорога предстоит долгая. Чтобы хлопья не рассыпались, закрепим тент